Четвертый Северный театральный фестиваль подходит к концу. Остается всего 3 спектакля. Завершают фестиваль главные хедлайнеры – столичные театры Санкт-Петербургский и Московский. В эти минуты на сцене драмтеатра Московский театр имени Маяковского. Постановку «Как важно быть серьезным» по Оскару Уайльду показывают звезды первой величины. Главную роль играет народная артистка РСФСР Светлана Немоляева, известная нам по кинофильму «Служебный роман». Во-первых, мы любим гастроли, потом приезжаем и Новый город. Но Сыктывкар для нас не Новый город, мы уже были. В прошлом году, и не в прошлом, вот когда я... Позапрошлом. Да, я была знаменитой о плодах просвещения, в «Бешеных деньгах» вместе в это поле играла. Вот, и было очень хорошее такое светлое ощущение от города, и от спектакля. Хотя вот я не видела, к сожалению, каюсь, всех красот и реки, и все. И мне сейчас напомнили, что я променяла эти все красоты на антикварный магазин. В следующем году театр имени Маяковского будет праздновать свое 100-летие. Замминистра культуры Константин Баранов предложил сделать Сыктывкар одной из площадок празднования векового юбилея театра. Дня рождения провести в Республике Коми. Одно из, конечно, основные мероприятия дома, но мы вас с удовольствием приглашаем. Спасибо, надо копить денежки. На сцене драмы «Москвичи» покажут еще один спектакль из своего основного репертуара «Обломов» по одноименному роману Ивана Гончарова. Этим спектаклем будет закрываться 4-й Северный театральный фестиваль. В каждом городе совершенно разная атмосфера. И мы сейчас здесь тоже еще раз прошлись. Мне наконец вспомнилось, что я уже здесь была. Вот. Мне хочется сказать, что ваш театр очень приятный и очень уютный. Здесь приятно находиться и хочется работать. На сцене драматического театра зрители на протяжении 2 недель наблюдали не только за классическими постановками, но и за экспериментальными. Молодежный театр Республики Коми показал спектакль «СКТВКР», основанный на рассказах жителей республики. Российский государственный театр имени Волкова из Ярославля удивил сыктывкарцев аудиовизуальным спектаклем «На краю земли». На сегодняшний день за 2 недели показано 9 спектаклей, еще 3 ждут своих зрителей.